Дезертир и сайт videogameplay.ru представляют. Элкин общается с ботом. Ну что, прикольно. Так, вот, кстати... Кстати... Что это? О, Господи, я имею itch. О, Господи, это самое худшее! Вот здесь у нас вот такие вот появляются... радио, не знаю, приемники. Hello, is this recording? If you're hearing this, I've been taken hostage on some kind of alien ship. The aliens did unspeakable things to my rectal cavity. But I've broken free. I'm so scared and alone. I must find a way off this ship. Oh god, they're coming. Why am I standing here making an audio log? Great, you're there. I don't have time. See if you can free me from that console. Probably not, though. It's incredibly advanced alien technology. No way some kid could work it. No, geez. Ой, да ладно. Keep going, I think you're onto something. Это так сложно. Keep it up. Окей, мы открыли дверь. Better try the other console. Ну что, теперь давайте дальше бежать, что я могу сказать. Вроде здесь больше нет ничего. Так, телепортируемся быстренько сюда. Okay, try the other console. God, I hope this works. Да я тоже надеюсь, что это сработает. Я же должен тебя как-то освободить. So hungry. I've searched for food, but the only thing I've found are other people's annoying useless audio logs. Why did they bother when they clearly were in terrible danger? Each audio log I find is more irrelevant and boring than the last. I must keep looking for a way to survive. Вот таким незатейливым образом можно убивать инопланетян. Да, мысли у Элкинса грязные. Day 4. I've looked everywhere, but I can't find anything to eat. Or a clue to get me off the ship. Just more audio logs. They're everywhere. For some reason, I listened to every minute of every one of them, thinking there'd be some useful information, but it's like they're just filler. Useless filler. They're filler that's driving me to madness. Ну что, давайте пройдем еще один легкий уровень. Ой. И как мне это сделать? Я оставлю это без комментариев. Окей. Окей, that one doesn't work either. Head back towards the elevator. Я просто оставлю это без комментариев, ребята. Я не хочу это комментировать. О, боже. Okay, I didn't want you to have to do this, but there's one more console you can try in that room across the bridge. The alien who works there is really tough, so be careful and remember to use electricity. Хрена он тут, блин, разжигает. Так, во-первых, давайте похилюсь. Во-вторых, в идеале щиты ему снести, но хрен с ним. Move.
Пау! Так. Это крутой удар, который бьет через щит. Опять хилимся. Быстренько. Так. Запись стрима. Да, я ВКонтакте сказал же, выложу. К сожалению, YouTube мне заблокировал запись, поэтому... Поэтому мне пришлось писать на Goodgame. Ауч. Так. Что бы мне использовать? Бластер попробуем, что ли? Ох, как хорошо-то поджарил, смотрите. Оу! Ау! Это первая смерть! Нет! Черт. Игра закончена. Да, хочу продолжить. Там на самом деле в идеале надо было заблокировать хотя бы одного из, или двух из них. Это было бы очень... Ха-ра-шо. Во, отлично. Да, я ничтожество, я слаб. Ау! Я просто похилиться забыл. Что дело в этом? Я точно знаю. Чёрт. Так. Целебный эликсир. Ну зато, кстати, хилки восстановились, и то хорошо. По идее, восстановились. Черт, что надо. Да ты задрал. Да, давайте опять лазером. Вау! А что было бы, если бы ты меня сейчас убил? Так. Давайте вот это. Девять хп? А, не, все отлично. Он сам откопытился. Он сам скопытился, это хорошо. Все? Hey, that did it! The force field's down! Come on back and we can get out of here! Окей, мы все сделали. Что, по идее, я показал. Ему разодрали всю жопу, а он спокойно таким поет голосом. Я промолчу. Но это странно. Day 7. Okay, I did find one audio log that was mildly amusing. A woman trapped on this ship left an audio log about some papers she had left in an alien cabinet, and she told me the code was 776. That was kind of cool because I didn't know the code before that. Though when I opened the cabinet, there was only some kind of power up I didn't really need. Ладно. Не обращаем внимания на что, просто идем дальше. Так, нам вниз. Сначала нам действительно вниз, потому что если мы пойдем вверх, то там... I found something that looks to be food. It's some sort of green fluorescent goo. I'm gonna have to try and eat some. It's not so bad. It's tangy and nutty. Would probably go well with a... Hey, what's happening to me? What's this? I ate some and it's gonna be gone!
Я почему-то думаю, что отец Стэна навряд ли получал удовольствие. Там до этого показывался в сценках гей, и вот он, наверное, получал удовольствие от этого. Но навряд ли это был отец Стэна. Ну, в общем, вы поняли, о чем я. Немец? I don't verstehen you, что-то там. Так и лежи. Теперь дубиночкой. На, по морде. На, второй раз. Побили щит. Отлично. А, так, что бы мне теперь? Теперь какой-нибудь там, что-нибудь там. Давайте подожжевываю еще. На, гори. А, так, воу-воу-воу, ты встал? Ты встал? Нет, ты сейчас ляжешь опять обратно. Да, я наконец-то это сделал нормально. А, черт, блин, второй удар не нанес. На, 3 хп, все, он умер. Еее! Мы получили шапочку. Вот. Вот, собственно, вот тут вот находится этот негодник, которого мы можем искать по всей инопланетной хренотени. Кстати, мы только что нашли, по-моему, круче, чем у нас оружие. Или нет? Нет, все еще не круче. Это инопланетный зонд. Я не хочу объяснять. Вы сами знаете, что такое инопланетный зонд. Вы умный, вы догадываетесь. Шапочка из фольги. А, стойте. На самом деле, шапочка бы из фольги мне бы сейчас очень даже потом пригодится. Кстати. Я вот ее на самом деле зря не надел. В первый раз, когда проходил. Okay, use this panel here and we can all go home. Да без проблем. Man, I'm gonna be sore tomorrow. Я случайно. А, она повторяется? Мне что-то показалось, что она не повторяется. Все. Oh, you did it! Вот. Thanks, kid. I don't know who you are or if you're real, but consider me your friend. Круто. Until we meet again. Не, ну я не могу же общаться тогда, когда общаются персонажи. Правильно, это неинтересно. Это... Вообще прорывать персонажей это как-то печально. Да уж чаще общаться. Ну, кстати, между прочим, Элкин, ну ты мне вот говоришь, общайся чаще. Позвони в скайп, будем общаться вообще там. Ладно, это шутка была. Так, стоп. Просто туда подойти, по-моему, да? Ага, вот, все правильно. Все. А, черт, я не на то посмотрел. Ну, ну, бывает, запинаюсь, всякую чушь несу. Это нормально. Уже теперь понял, что меня поправили, еще раз поправили. Спасибо, я понял. Окей. Будем ошибаться чаще. Элкину это однозначно нравится. Не знал я тебе такого, Элкин. Вот черт. Это вообще суровые пацаны. В общем так, ребят, сейчас, через буквально какое-то время, я сделаю перерыв.
После чего, я думаю, что можно будет продолжить. Возможно, даже Элкину позвоню и будем общаться уже с ним. Как-то вот так. Так. Вот, кстати, как вот от этого защититься, я иногда так и не понимаю. Вот если только так, наверное. Так, давайте убьем вот эту хрень. Ауч! Так, вырубим одного из них. Тебя. Хотя нет, блин, нахрена тебя-то вырубать? Надо было верхнего вырубать. Верхний опаснее раз в 10. И то я тебя даже не вырубил. Ауч. Так. На. Так, бонус к атаке мне не нравится. Так. Ну ты, чувак, у меня сейчас умрешь, по идее. Уже вот-вот. Угу, отлично. Да чтоб тебя, да чтоб тебя! Негодяй. Ужасный человек. Давайте похилюсь, на всякий случай. Ну, бывают такие случаи, когда вот буквально не хватило чуть-чуть чего-нибудь, и все. Верхний сейчас все равно умрет, по идее. Да, вот он убежал. Вау, ни хрена ж себе. Так, подхилюсь, нафиг. Я не буду искушать судьбу. Вот этого, кстати, не знал. То, что он становится капитаном и так далее. Я как-то думал, что это, ну, просто есть и есть, и все. Аллилуйя! Yes? At what location? How many people in the town? Get in there and cover it up. This could change everything. Get everyone moving. We've got another UFO crash. Итак, мы достигли 6 уровня, вместе с тем, как я и обещал, прошли инопланетян. Так как у меня пока еще есть время, я думаю, что мы сможем, в принципе, пройти что-нибудь еще, но буквально после небольшого перерыва, я думаю, что вы не особо сильно, как говорится, из-за этого пожалеете. Я думаю, даже плюсы вам в том, что вы сможете попить там, сходить чайку, приготовить себе бутерброды, сделать попкорн или еще что-то в этом роде и продолжить смотреть этот стрим, если он вам нравится.
А вот. Ну а пока что мы делаем небольшую паузу и возвращаемся буквально через 15 минут. Ровно 15 минут на все про все вам и мне. Ну а сейчас всем удачи. Продолжим через 15 минут.